Здравствуйте! Приближается главный детский праздник – День защиты детей. И в преддверии этого праздника я, Василиса Андреева, хочу рассказать удивительную историю создания песни «Пусть всегда будет солнце». На этой песне выросло не только несколько поколений россиян, но и ребята за рубежом. «Солнечный круг, небо вокруг». Эти слова мы впервые услышали в раннем детстве, разучивали на музыкальных занятиях в детском саду. А написал ее композитор Аркадий Островский на слова Льва Ашанина. Простая запоминающаяся мелодия Аркадия Островского и понятный даже трехлетнему малышу текст Льва Ашанина сделали песню невероятно популярной. Между тем, мало какая советская песня имела такую необыкновенную историю. Легенда создания песни такова. В 1928 году советскому мальчику Косте Баранникову исполнилось 4 года. Однажды мама объяснила ему смысл слова «всегда», после чего он сочинил небольшой стих. «Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я». Эти строчки оказались настолько талантливыми, что их напечатали в статье для журнала «Родной язык и литература» в трудовой школе. Статью случайно прочитал любимый всеми детский писатель Корней Чуковский и в 1933 году включил понравившиеся ему слова в свою книгу «От 2 до 5». Эти строчки вдохновили и художника Николая Чарухина, который использовал текст в своем плакате «Пусть всегда будет солнце», где нарисовал пухлого малыша на фоне дома, голубого неба и лучистого солнца. Именно этот плакат увидел поэт Лев Ашанин. Он-то и написал текст к этой песне. Первой исполнительницей песни была очень популярная певица того времени Тамара Миансарова, которая использовала «Пусть всегда будет солнце» на 8-м Всемирном фестивале молодежи и студентов в Хельсинки, стала лауреатом фестиваля и получила золотую медаль, после чего она записала эту песню на 11 языках. А вы смогли бы так? В этой песне есть что-то очень трогательное, объединяющее всех людей. Возможно, именно поэтому эту песню любят уже больше полувека. И сегодня песня «Пусть всегда будет солнце» звучит на разных концертах и фестивальных площадках. И в нашей детской музыкальной школе имени народного артиста СССР Максима Дормидонтовича Михайлова она стала гимном детской вокально-хоровой ассамблеи «Солнечный круг», который уже несколько лет собирает в свой хоровой круг ребят из разных уголков нашей Родины. Я уверена, эта песня не утратит своей популярности и через десятилетия. Эта песня вне времени.